Тебе захочется согреться и уйти под снежный полог самых дальних белых комнат, где еще празднично летает конфетти, а спрессованным в альбом уже не помнят. И ты пойдешь, минуя стены и снега, на хоботок свечи в пространных коридорах, где только воздуха морозного нуга и голоса обременяют разговором. Совсем не скрежет перемерзших снегирей, не неприятие отложенных желаний, а бесконечное в предвзятости людей царапнет глупостью ущербность упований. На срока вымахрится белый хоботок, в оплывший воск едва согревшейся латуни, графитной копотью размазав и восток, и то, что теплилось за выплаканным в туне. Пройдешь сквозные коридоры наугад, и снова колкая бесчувственной метели тебе подскажет, что и мизерному рад, когда под снегом прорастают свиристели.